приобрел сварочный фильтр для маски хамелеон. Взял его на Алиэкспрессе. В течение месяца оно приехало. Написано Auto Darkening. Автозатемнение. Модель такая-то. Shade 4.9 через дробь 13. 3 ручки регулировки. Сейчас попробую ближе показать. Вот видно ближе, да? 3 ручечки. Shade, Sensivity и Delay. То есть первая Shade затемнение, Sensivity чувствительность и Delay задержка. Ну, про задержку я не знаю, а вот чувствительность и затемнение я уже попробовал. То есть чувствительность — это насколько быстро она реагирует на освещенность, а Shade затемнение — насколько сильно она затемняется при этом. В данном случае она не на максимуме у меня стоит, но мне нравится, затемняет почти полностью. На сварке не проверял, пока что только на лампочке. Сейчас проверим, проведем тест на лампочке. Вот так мы видим без маски. Вот так фильтр показывает. Вот мы видим через фильтр. Вот у нас лампочки. На большом расстоянии от лампочки он еще не затемняет. Сейчас проведем тест на яркое свечение. Смотрим на лампочку дневного освещения через фильтр. Теперь приближаем фильтр к лампочке. Вот потух, загорелся. Вот на определенном расстоянии маска мгновенно схватывает. Вот вся ее работа, в принципе. Работает исправно. Теперь уменьшим немножко затемнение. Я уменьшил затемнение. Теперь посмотрим, как она чуть-чуть только притеняет. Видим? Оп, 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 оп. Оп. То есть под каждый вид сварки можно ее настраивать. Все. Будем считать, что она работает. Осталось только теперь ее вставить в маску вместо обычного черного стекла и попробовать поварить. Стоит она у нас на Алиэкспрессе $10, там что-то с центами, ну, грубо говоря, $10. Поэтому я считаю, это намного выгоднее, чем покупать целую маску за 600 гривен.